Друзья, всем привет! Сегодня я выбрался недалеко от деревни по рябчику. Недавно здесь был в одном хорошем ручейке. Заметил, там было несколько штук. Штук 6 примерно. Может, чуть больше. 6 штук я лично видел. Скорее всего, сегодня будет охота удачная. Подходит к концу сезон охоты. Скоро уже 28 февраля. Охота будет закрыта. Ну, там останется еще у меня одна путевка на Куропатку до 20 марта. Но, скорее всего, я уже буду на охоту ходить очень редко. Потому что Куропатки у нас здесь совсем мало. На редкость надо куда-то далеко ездить. Но пару раз-то выберусь, скорее всего. Сегодня чисто по рябчику. Сегодня я с ружьем. Это у меня МР-233ЕА Спортинг. Взял буквально несколько патронов в карман. 4, 3. И в случае заяц у меня здесь есть еще 1. Все, готов, так сказать, к труду и обороне. Документы с собой, нож с собой, термос с чаем с собой. Все по старой схеме. Сейчас буду бродить по ручейку. Где-то там в горку зайду, где под горку. В общем, буду вот так зигзагом ходить и буду стараться рябчика подшуметь, чтобы он показал себя. А он такой и есть, он себя всегда покажет. И, как правило, всегда он, если из-под снега, он вылетает где-то в упор. И всегда можно одного добыть точно. Если штук 5 вылетело, одного всегда можно добыть. В общем, такая охота. Это самая практически моя любимая охота. Охота на птицу. Самая такая доступная охота. И у нас, в принципе, рябчика много, так что я могу себе позволить даже каждый день на него ходить. Охота еще открыта. Рябчика у нас можно добывать в день без ограничений. Хоть 3, хоть 5, хоть 10. Но я так в пределах обычно всегда 3-4, когда бывает 1-2, вот так вот. Ну, не больше. Но самое большое в этом году у меня было, по-моему, за раз я 5 штук брал. Это с осени еще было. Ладно, погнали на охоту.
Фу. Ну что, ребята, сегодня мне повезло. Взял 3 отличных рябчика. Вот они. Практически с одного места. Одного рябчика даже удалось. Ой, 2 рябчиков снял прямо с одного куста. Вот такая вот птичка. Вкусный суп. Ладно, разряжаюсь. Немножко надо перевести дух. А то на лыжах в гору, под гору, в гору, под гору. Немножко надо испить чай. Всегда с собой термос беру. Пару глотков даже сделаешь, уже намного легче становится. Не надо хотя бы думать о том, что охота пить, как бы утолить жажду. Чтобы снег не есть. Тут какая-то постройка была. Не знаю, кто-то баловались, может, пацаны мелкие. Какую-то избушку в лесу тут строили. Вот столб, вот столб. Вот здесь щит. Тут типа крыша вот упала. Раньше мы тоже в детстве то на деревьях избушки строили, то так где-то какой-то шалашик замутишь. Вечерами там проводили время. Вот слышно, буран жужжит. Я уже к деревне подхожу. Сегодня решил далеко никуда не ехать. Пешком прямо от дома на лыжах вышел. Чехол там от ружья у меня в кустах лежит, сейчас подберу. Приду сразу же, рябчиков разделаю и займусь снова мотобуксировщиком в гараже. Печку затоплю. Там надо еще кое-что разобрать. Гусянку, тележки снять. В общем, такие делишки. Хорошая охота сегодня получилась. Ну что, друзья, спасибо всем за просмотр. Желаю всем удачи на охоте, на рыбалке, в тайге, в походах. Спасибо всем тем, кто оставляет комментарии, ставит лайки, дизлайки. Спасибо вам огромное за это. Ну а я пойду домой. Всем пока.